Итак, продолжаю. У нас Волопюк, словарь, буковка К. К. Чем, нежели. Казиат, акация. Казиат, акация. Каб, кабель, провод. Кабааль, кабала, кабала, кабааль, кабалистика. Кабем, проводная сеть, проводка. Кабем, кабем, лектиник. Кабем лектиник, электропроводка. Кады, игральная карта. Кадапледюн, играть в карты. Кадапледюн. Кадем, академия. Кадем, а, вот как. То есть два варианта, да? Кадем, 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 академия. Э. Каэт, карта географическая. Каэт таледик, географическая карта. Тоже вот просто... как синонимы, да? Кайдав, картография, составление карт. Кайнау, инженер. Кайнау, интересно, кайнау, инженер. Кайнан, техник. Кайнав, техника, технология. Каф, кофе. Кафаскаль, чашка кофе. Кафаскаль, чашка кофе. Кафеин, кофеин, кофеин. Кафетар, кафетерий, кафе закусочное. Кагуан, болтовня. Кагуан. Кагюн. Квохтать. Квохчет. Квохчет. Квохтать. Квохчет. Жигок. Кагон. Курица. Квохчет. Каил. Щелочный элемент в химии. Каит. Воздушный змей. Кашмир. Ну, можно читать как кашмир, как кашмир. Кашмир. Как. Какао. Как? Интересно. Какады. Какаду, попугай. Кактуд. Кактус. Кактуд. Калады. Характер, качество. Каладапатет. Каладапатет. Характеристика, свойства. Каладапатет. Каладен. Характеризовывать. Описывать. Определять. Каледы. Календарь. Калибы. Калибр оружия. Калифорнин. Калифорний. Калига. Чашечка цвета. Чашечка цветка, калига. Калкулам, вычисление. Калкулён, вычислять. Калкулён, вычислять, рассчитывать. Калот, счет в банке на оплату. Камалён, камалён, плоскость. Камбучён, камбучён, Камбоджа. Камбриум, кембри, кембрийский период. Да? Камерунён, камерунён, камерун. Кампануль, колокольчик. Камуфен, камуфен, маскировать, камуфлировать. Кан, практический опыт, умение, мастерство. Кан. Канад, елочный паз, например, в лопатках турбин. Интересно. Канаден, Канада. Канаир, канарейка. Кандель, свеча. Канделикипиан, подсвечник. Канделикипиан, подсвечник. Кангур, кенгуру. Канибан. А как будет много, да? Множество кенгуру, будет у нас кангурс. Добавляем S, и будет у нас много кенгуру, да? Получается, что... Вот, мы видим, что в натуральных языках много слов, от которых очень сложно, как бы, вот сразу сделать множественное число, да? Как мы скажем? Одно кенгуру, а два и более. У нас нет такого кенгурус, да? Кенгурус. Вариации такой. Нам нужно сказать много кенгуру, ну то есть добавить дополнительное слово. А в Волопюке мы просто, когда у нас окончание на согласную получается, то мы можем добавить еще согласную S, и будет как-то это звучать, да, кангур, кангурс, канибан, канибал, а множественное канибалс, канибанс, канибанс, вот так вот, канибалы. Канит, песня, канитс, песни. Канитан, певец. Канитюн, петь. Канитюлен. Канитюлен, жужжать, гудеть. Канцер. Канцер, рак, болезнь. Канут, каноэ, челнок, байдарка. Кануан, негодяй, мошенник. Кануан, мерзавец, подлец, жулик, пуд. Ну, вот, достаточно любопытное слово они сделали, да? Сделалось это слово. Канаэн. Канаан. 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 Канет.
канал – желоб. Канюн – мочь, уметь быть способным сделать. Кап – голова. Капако седум. Капако седум – наушник. Капакусен – капакусен – подушка. Капакусенер – наволочка. Капар – козел. Капинан – плотник, столяр. Капит – глава, раздел книги. Капитен – капитан. Капсиг – перец. Капсул – капсула, лекарственная форма. Капсюль – крышка, пробка бутылки. Капелифедюль. Любопытное слово такое для тренировки. Для тренировки умлаутов просто очень хорошее. Капелифедюль. Капелифедюль. Капелифедюль – развивающий знания интеллект. Капют – чепец. Капор. А, дамская шляпа, да? Кар – квадрат, геометрическая фигура, карбинохидрин, углевод, карбон, углерод, кориолов, гвоздика, цветок, кариб, карп, сезан, кармесиник, малиновый, темно-красный, короды, корпус, кузов, транспортное средство, коровы, караван, картилаг, хрящ, картон, карусель, карусель, аттракцион, касамат, блиндаж, долговременное огневое укрытие, касседы, дворец, замок, крепость, касседы, кассер, армейский барак, каскоды, дымоход, труба, парохода, кастаенитафлапион, играть в игру каштаны, очень интересно, кассета, контейнер, кат, кошка, катализатор, катапульта, катар, воспаление слизистой оболочки, ага, катарен, катастрофа, католик, католический, катет, наличные деньги, капитал, катюль, котенок, кауль, ствол, стебель, цветоножка у цветка, кав, подвал, погреб, кавеат, морская свинка, Кавидан – рыцарь, Казакистен – Казахстан, Казакистен – Казет – упор, акцент на что-либо, Казетамаль – упор, акцент, опять же, да? То есть много слов, которые имеют одинаковое значение. Казетен – Казетен – придавать особое значение, подчеркивать, акцентировать. Кэбэ – кэб – трава, растение с мягким стеблем, кэбэ. Кэблюнот – пожертвование, взнос. Кеблюнён – делать пожертвование, взносы. Кедотем – чешуя. Кедотем. Кедет – шеренга. Кедедио. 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 В одну линию. О построении людей. Тоже хорошее слово для тренировки. У нас есть обычное «э», и есть «э» верхсмотрящая, такая «э». «Кэ дэ дю». «Кэ дю бан» – сообщник, соучастник преступления. «Кэ дю лён» – связывать, соединять. «Кэф» – щетка. «Кэ фён» – чистить щеткой. «Кейник» – очаровательный, прелестный. «Кейнот» – обаяние, очарование, шарм. «Кэк» – кекс. «Кэкун» – аппендикс, червообразный отросток. Кекунафламат. Кекунафламат, аппендицит. Да? Кель, кто, который. Келиет, жалость, сострадание, сочувствие, симпатия. Келиедюн, сочувствовать, сострадать кому-либо. Келуменен, соотечественник, да, земляк. Келос, кто, который, местоимение. Келенан. Келенан – соотечественник, да? Еще раз. Келеменан и Келенан. Келедюн – совместно жить. Келедюн. Келедюн. Келедюн – совместно жить, проживать, сожительствовать с кем-либо. Кемен – сторонник, соратник, коллега. Кенинюкамю. Кенинюкамю – включая. Кенюэн – Кения. Кеолан – товарищ, сотоварищ, напарник, друг, приятель. Кэп – мыс, географический. Кэсэнэл –
сочувствие, сострадание, симпатия. Кесеф – знание, познание. Кесумен – кесумен – убирать, уносить, удалять. Кев – пещера. Кевобен – сотрудничать, помогать, содействовать. Кевефик – кевефик – пустой, полый. Кид – поцелуй. Китс, интересно, да? Китс, поцелуй, кит, поцелуй. Кидион, целоваться. Кеман, химик. Кемасанав, химиотерапия. Кемав, химия. Кемик, химический. Киен, колено. Киенион, становиться на колени, преклонять колени. Так, у нас еще здесь много на к. На к много, да, в этом языке у нас. К – такая богатая буковка. Киф – кто? Местоимение женского рода. Кифик – которая, какая? Вопросительное местоимение женского рода. Кик – ключ от замка. Кикудо – почему? Кикудо – почему? Киль – три. Киль – кё – ля – виоль. Киль – кё – ла – виоль. Анютины глазки – цветок. Килиен – треугольник. Килтоноде – терция в музыке. Ким – кто? Местоимение мужского рода. Кимафаль – родительный падеж. Кимефаль – дательный падеж. Кимфаль – именительный падеж. Кимифаль – винительный падеж. Кимик – который, какой? Вопросительное местоимение мужского рода. Кин – кто, что, который, какой? Вопросительное местоимение среднего рода. Киник – какой, который? Киоск – газетный киоск. Варек – киосотик, какой бы то ни было. Любой кипедён – сохранять, поддерживать, сберегать, содержать в исправности. Кипиан – вешалка для полотенец. Кипедён – класть в банк, отдавать на хранение. Кипладо – где? Кипрён – кипрён. Кипр – кипрён. Кипедён – кипедён. Вмещать, содержать в себя, в себе. Кипён – держать, хранить, удерживать. Кират – карат – единица веса драгоценных камней. Кирфат – коричневое дерево, биологическое вино. Киргизстан – Киргизия. Кирибатуэнс – Кирибати. Кис – что? Абстрактный вопрос. Кисик – что? А, кис – кисик, да? Ну, тут нужно как-то здесь… Тут имеется в виду, что как прилагательное, да? Потому что ик – это у нас прилагательное. Кисотик – какого сорта, класса, вида. Китазёт – квитанция. Китазёт. Китимо – когда. Китимо – когда. Китопо – где. Китён – давать расписку в получении письменно, подтвердить получение денег письма. Киуд – перегородка, переборка. Киёпо – где. Клад – категория, разряд, класс. Кладёт – каста, группа людей с одинаковым социальным или профессиональным статусом. Клав – мозоль на ноге. Клад. Клад и клад. Клад – это у нас волшебство, чары, чарующая сила. Кла-т-дик – классический. Клаунюфик – глупый, дурацкий, клоунский, шутовской, нелепый. Клав – клавиша на клавиатуре, печатающее устройство. Клаван – машинист, оператор, печатающее устройство. Клавен – набирать на печатающем устройстве. Кледем, детские качели в виде доски, уравновешенные в центре. Кледен, качаться, раскачиваться. Клейбен, приклеивать, наклеивать, склеивать. Клейлик, однозначный, очевидный, недвусмысленный. Клейлико, ясно, очевидно, понятно. Клейлилогам, ясновидение. Клеилюкён. Клеилюкён – объяснять, разъяснять, растолковывать. Клемедён. Клемедён – капитулировать, сдаваться. Клемён – оставлять, покидать, отказываться, прекращать. Клерёт – глава раздел церковной книги. Клерёт. Клеудан – монах. Клиен – наклонность, склонность, тенденция, стремление. Клиник – расположенный, предрасположенный, склонный к чему-либо. Клиенель – инстинкт. Клиенён – склоняться, иметь склонность к чему-либо, наклоняться. Клиет – восстановление сил, отдых. Клиетик – освежающий, освежающий. Клиетик.
освежающий, да, и далее еще есть живительный, восстанавливающий силы. Ну вот, в общем, продолжим следующие слова уже в другом видео. Да. Все, спасибо за внимание, всем пока.